Даже в кошерном виде я не любила сало, ела нежирный йогурт, грудку и пастилу. Замуж ты так не выйдешь, бабушка мне сказала. Хватит ходить на йогу, лучше иди к столу. Знает любой ботаник, грудь состоит из жира. Можно подумать голод. Дать бы тебе ремня. Как переваришь, Таня, все, что я наложила, так и вернешься в город. Паспорт твой у меня. Дед бы начистил морду. Он был у нас ершистый. Он был у нас пожарник. Орден носил за Брест. Вашу худую морду выдумали фашисты, чтобы вы не рожали, а только качали пресс. Кушали бы хлеб пшеничный, сами б его месили, а по ночам вязали свадебную фату. В первой же электричке мне уступили место. Будет пацан, сказали. Видно по животу.